Какой чудной сон. Эй! Кто-нибудь! Эй! Молчат, суки. Такое странное место. То ли Лимб, то ли Бэкрумс какой-нибудь. Даже ветра нет. Что же все это значит? Черт, это уже какая-то мистика. Прошагала километров 5, не меньше. Солнце на том же месте. Поле не кончается. Самое странное, что не хочется ни есть, ни пить, ни спать. Даже курить не хочется. Да я же не верю во всю эту загробную чушь. Я помню вчерашний день, и в нем я не умирала. Нет. Мыслю, следовательно, существую. Нужно продолжать идти. Кто же решил надо мной так подшутить? Может, меня накачали какой-то наркотой и сейчас везут вырезать почки? Или вся жизнь до этого была сном, а сейчас я проснулась? Разум потерян среди бесконечного поля. Не я это выбрала, но мне с этим жить. Я королева бездонного моря. Какой бы конец придумать? Интересно, сколько я уже здесь? Часов 6, сутки, вечность. Впереди только солнце, небо и трава. Солнце, небо и трава. Хочу домой. Да когда уже закончится это грёбаное поле? Так, ладно. Ну-ка, взяла себя в руки. Нет такой проблемы, с которой я бы не справилась. Значит, поле. Либо невероятно большое, либо вообще бесконечное. Время суток не меняется. Я жива, но при этом не жива. Ветра нет. Это чёртово слепящее солнце. Ничего не понимаю. А ведь дома сейчас даже Неку покормить некому. Спасатели не приедут.
Ориентиров нет. Как же здесь скучно. Чем я занималась раньше, когда мне было скучно? Киношки, рисование, рукоделие. Такое странное чувство. Чего-то хочу, а чего не знаю. Да чего здесь вообще можно хотеть? Это место сведет меня с ума. И какой смысл был копить на отпуск, спрашивается? Был ли в моей жизни вообще хоть какой-то смысл? В работе? В поисках? В вещах? Да. Пожалуй, да. Я повидала мир, повидала людей, построила себя, испытывала, пробовала, развивалась. Я взяла от жизни достаточно, а значит, она не была бессмысленной. Но в конце концов, солнце, небо и трава. Весь прежний мир рухнул. И осталось лишь невыносимо скучное поле, в котором нет никакого смысла. Здесь не за что цепляться, нечему отдавать время. Да здесь и времени нет. Я могу сделать хоть миллиард венков, а что толку? Значит, нужно искать что-то новое. Найти выход. Способ. Черт. Что же я творю? Ладно. Рано или поздно все заканчивается. Даже это чертово поле. Должен же быть конец этого поля. Ничего не существует просто так. Должен быть смысл, но какой? Я ничего не чувствую, ничего не хочу.
Наконец-то свободна, но не знаю, что мне делать. Может, мне допрыгнуть до солнца? Может, прорыть тоннель до другого конца земли? Сколько я уже здесь? Каким было мое детство? Кем я была раньше? А было ли вообще что-то, кроме поля? Как меня зовут? Вроде Катя. Или Яся, или может, Ангелина? Кто я? Почему я хожу здесь? Зачем я существую? Почему я просто не умерла? Господь, прости меня. Прости, если я чем-то провинилась перед тобой. Я слабая, беспомощная дура. Я ничего не сделала. И ничего не могу сделать сейчас. Все мое прошлое пустое, никому не нужно. Моя жизнь — это бесконечная суета. Я духовно испорчена, я уже не знаю, что такое правильный путь. Прошу, прости меня. Умоляю, только прекрати это. Отправь меня в ад. В мясорубку, в кипящий котел, в ледяное озеро, да хоть куда, лишь бы не здесь. Прошу, если ты слышишь, если в тебе и правда есть любовь, отправь меня в ад! Почему ты молчишь? Зачем ты создал это поле? Можно я хотя бы захочу пить? Здесь нечего придумывать, нечего создавать, нечего изучать. Сука, я даже умереть здесь нормально не могу. Язык. Прокусить.
Нет. Нет. Нет! Нет, пожалуйста! Пожалуйста, только не снова! Я уже сдохнуть готова! Только бы этого всего не видеть! Сколько можно? Пожалуйста! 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 Я должна бороться. Должна сделать что-то еще. Я сделала недостаточно. Недостаточно. Мне нужно. Я должна еще стараться. Ручей. Чистой водой. Холодной. Чистой водой. Дерево. Нет. Целый лес. Дубы, сосны, ивы. Дом с витражными окнами. И стадо овец пасется. И дерево. Такое огромное, могучее дерево. Сухое, а внутри течет вода. И облака, мягкие, словно вата. И закат сияет всеми цветами радуги. Как хорошо. А с гор спускается разноцветный туман, принося ночь в долину. Стая светлячков